Вот пришел 19-й год, каким он будет? Надеюсь, он будет счастливым, таким же, как 18-й. Кругом слышны звуки петард. Но нигде не слышно их бликов. Салют закончился. Салют закончился, и улицы пусты, потому что все разошлись по домам. Я была на елке, где был весь город, и был салют. И мы были с друзьями. И все загадывали желания и говорили тосты. А сейчас все расходятся по домам, и начинается Новый год, и значит, будет весна, и будет новая жизнь. Поэтому мы все так любим Новый год. А вот когда Новый год отмечаешь в теплой стране, там им все равно, Новый год или Старый год. Потому что у них не меняется погода так, как у нас. У них всегда жарко. У них всегда жарко, а у нас... Новый год означает, что зима закончилась, и начинается Новый год. С Новым годом, друзья! С новым счастьем! Будьте здоровы и счастливы! Живите долго! С Новым годом!